Егер де урметлі сейіршілер, сіз қачырдыңыз мультфильмні, да бір қачыры текрар олынacak. Тек біздің яйынымыз девамында дегілді, башқа яйынлар девамында әлбетте. Бақарық не ерде, не вақыт, оны сізге көрсетecekler. Şimdi ise әдетіңізде мультфильмден соң біздің студиямызда мұсафыр болуна. Біз онымен танышacakмыз, оның меслегіні, ішлеріні öğrenecekміз. Ve siz de davetlisiniz. Keliniz bu sohbetke beraberlikte qoşulayıq. Elbette aziz teleseyirciler, sizge pek faydalı olur. Çünkü bu şeyler yerinizni böyle resmileştirmekle bağlı olacak. Bugün bizim misafirimiz Andrey Adayevskiy, hukukçu olarak teşrif buyurdu. Selam алейкум. Алейкум селям. Как началось сегодня ваше утро? Хорошо. Встал. Было немножко трудновато встать. Да. Ну, это понятно. Но ничего, вот здесь. Откуда вы к нам приехали? Я приехал вам с Красногвардейского района, самого центра района. Вот. Именно оттуда являюсь я ведущим специалистом отдела имущественных земельных отношений администрации Красногвардейского сельского поселения. Вот. Приехал к вам поделиться своими знаниями. Может, есть какие-то вопросы. Вот. Я рад с вами поделиться, подсказать, может, что-то нашим телезрителям. Вот. Сейчас актуальный вопрос переоформления участков в сельской местности. И много ли людей обращается к вам? Ой, довольно-таки очень много, особенно под конец этого года начали массово обращаться именно с переоформлением и дооформлением земельных участков, согласно 313 постановления Совета министров Республики Крым. К счастью, это постановление было продлено до 2019 года, но все же наплыв людей не избавляется, потому что все переживают, что не успеют. Вот. Довольно-таки много, да. И вопросы, причем очень разные, в разных направлениях, разных руслах, очень разнообразные. А какие документы, чтобы нужны? Смотрите, в зависимости от наличия у вас каких есть документы, да? То бишь, если у вас при Украине вы подавали на оформление в сельские советы, на начало оформления земельных участков, значит, у вас на руках есть какие-то постановления, которые вам уже были разрешительными документами, допустим, на разработку технической документации, да? Вот. Если у вас эти документы есть, и на сегодняшний день, согласно 313 постановлению, повторюсь, они являются действующими, значит, у вас никаких проблем на оформление не будет. Вы обращаетесь в местный орган самоуправления, это сельское поселение вашего района, с заявлением на предоставление вам земельного участка, как по ранее выделенному вам уже земельному участку, то есть выданному вам постановлению. Вот. Это первый вариант, да, такой самый популярный. Ну, а второй вариант, допустим, у вас вообще документов никаких нет на данный земельный участок, но вы являетесь непосредственно собственником строения или сооружения на этом земельном участке. Ну, как в плане, самый популярный, это жилой дом, да? Вот, то бишь он вам достался, допустим, при купле-продаже еще при Украине, либо достался по наследству. Здесь немножко процедура совсем другая. Вы обращаетесь к частным кадастровым инженерам, разрабатываете кадастровый паспорт на ваш земельный участок, то бишь характеристика вашего земельного участка. После чего вы можете обратиться в местный орган самоуправления с заявлением на предоставление вам бесплатно в частную собственность земельного участка. У вас такое право есть, у вас его никто не отменял и не отменит. Ну вот. То бишь вот такие два самых популярных направления на сегодняшний день, которые вот люди обращаются. То есть, ну там опять же определенная процедура, стадия, которую надо вам будет пройти. То есть на подготовку самого кадастрового паспорта, это утверждение схемы расположения вашего земельного участка. То бишь вы перед тем, как обратились к кадастровому инженеру, инженер вам выехал съемку вашего земельного участка, и вы нам предоставляете эти схемы, мы их согласовываем, утверждаем. То бишь, если все как бы соответствует нормам, то мы эти схемы, прошу прощения, согласовываем, утверждаем постановление, выдаем вам, вы доделаете до конца кадастровый паспорт, после чего потом процедура уже сама передачи. Ну и после того, как вам местный орган самоуправления передает этот земельный участок бесплатно в частную собственность, вы должны пройти еще процедуру регистрации. Это в Государственном комитете по государственной регистрации кадастра. То бишь, да, обращайтесь туда и уже непосредственно регистрируйте на себя этот земельный участок.
То есть мы можем сейчас смело заявить, что до оформления это когда у вас не хватает несколько документов, а переоформление это полное Да. с нуля, да? Да. нужно всё? Или оформление, да, то есть вот это так можно сказать. оформление. Или оформление. Ну, как бы переоформление, знаете, оно больше того касается, когда у вас есть какие-то документы, допустим, вы сделали куплю-продажи, да, это переоформление земельного участка. А оформление это когда у вас уже никаких документов нет, ну, допустим, либо на здание, либо на земельный участок. Тогда это уже идет как бы оформление. Ну, или- Земельный участок. Вот земельный участок. Вот что он из себя должен представлять, да, чтобы вот его можно было по-настоящему назвать земельным участком? Ну, наверное, не подберешь слов, чтобы именно указать, что он должен представлять собой этот земельный участок. Ну, у каждого, наверное, понимание разное, что он должен представлять. Ну, для кого-то это просто координаты на бумаге, для кого-то это вся жизнь его. То есть я тут, наверное, слов не подберу именно. А вообще вот земельные участки, вот где угодно можно по Крыму приобрести, ну, не считая заповедных территорий, да? В горах, например, это реально вот в горах получить земельный участок? Ну почему это нереально? В зависимости от самого органа местного самоуправления. Если есть возможность выделения земельного участка в горной местности, это законом не запрещено, почему нет? Также могу добавить вам, кстати, вот по поводу выделения земельных участков, тоже на сегодняшний день очень актуальный вопрос. Согласно 166 закона Республики Крым о выделении земельных участков льготным категориям граждан. Согласно, если не ошибаюсь, статья 4 этого закона. Там есть четкий перечень льготных категорий, которые имеют право подать заявление в местный орган самоуправления на выделение им земельного участка, так как они обладают той или иной льготной категорией граждан. Тоже это местный орган обязан среагировать, принять заявление и в дальнейшем предоставить земельный участок бесплатно в частную собственность, если, опять же, будут соблюдены определенные условия этого закона. То есть там определенные условия, ну и определенные рамки выделения. Андрей, у нас есть сейчас замечательное предложение перейти на рекламную паузу, а потом продолжить. Хорошо. Урметлі сейерчилер, біз яйынымызны бір кешкене рекламадан соң девам етежекміз. Яйынымызны девам етерек, урметлі сейерчилер, да бір кере хатırlatмаға істейміз, біздің студиямызда бүгін. Біздің студиямызда бүгін оқуқчы азиз телесерчілер, оның ады Андрей Адаевский. Біз субъектымызны девам етеміз, земельные участки. Продолжаем. Так, теперь другие вопросы будут. Средний размер земельного участка. Средний, самый такой, скажем, распространенный, это 700 квадратных метров. Это самый средний земельный участок. А на более понятном языке, там, я не знаю, Это 0,7 га. А? 0,07 га. Ну, 7 соток. 7 соток. Да, 7 соток. Вот так 7 вот соток. проще, да, конечно. Вот. А кто в первую очередь может получить земельный участок? Бесплатно. Бесплатно, конечно. Бесплатно. Ну, опять же, повторюсь, согласно 66 закона Республики Крым, статья 4, которая гласит в себе, это самый распространенный, да, все сейчас могу вам не перечислить, к сожалению, но основные вам скажу. Допустим, это люди, которые имеют обеспеченность общей жилой площади менее 10 квадратных метров на одного члена семьи. Вот, то бишь, согласно техпаспорта вы открываете свое домовладение там, или что у вас, квартира, допустим, открываете, да, там у вас общая площадь, допустим, 40 квадратных метров, да, жилой площади, а прописано у вас там 6 человек, да, и, допустим, уже на каждого не хватает. То бишь вы нуждаетесь в расширении своей жилой площади. Вы имеете право написать в местный орган заявление на предоставление вам земельного участка. По крайней мере, рассмотрение этого вопроса. А местный орган уже будет принимать решение. Вот. Также, если гражданин имеет 3 или более несовершеннолетних детей, также у него есть такое преимущественное право. Также граждане, которые были подвергнуты политическим репрессиям, вот, то бишь получаете справку о реабилитации, можете также обращаться в местный орган за постановкой в очередь и рассмотрение данного вопроса. Ну, еще граждане, которые были признаны ветеранами боевых действий, инвалидами боевых действий, бывшие узники концлагеря. Ну, сейчас так сразу вам всех не скажу, но там еще может пару
пунктов Один осталось. член семьи должен подать заявку, да? Один, да, да, да. Ну, как бы смотрите, вообще как процедура получается, да, если вот смотреть с точки вот практики, вообще как бы один. А вообще по закону, по сути, да, если у вас прописано, допустим, там 6, да, то бишь у вас у всех, кроме собственника этого, получается, у собственника этой квартиры нету права этого. То бишь вы можете и написать там троем это заявление, но первый, кто получит, получается, кто получил первый земельный участок, у него общая площадь уже расширилась. То есть и вам хватает по сути. То бишь вас потом, как бы, возможно, будет пересмотрение вопроса о снятии с очереди, потому что как бы жилая площадь увеличилась. А если человек живет, например, где-то там в районах, а хочет в центре, это возможно? Ну, это возможно, да. В центре дом снесут, тогда возможно. Нет. Смотрите, это возможно в том случае, допустим, в районах. В районах же у вас же разделяется все на сельские поселения, да? То бишь вы можете обратиться в центральное свое сельское поселение с заявлением, что вы хотите приобрести здесь земельный участок. У вас этого права никто не лишает. Вы можете в любой орган, в любой, вернее, точке Крыма обратиться и за этим заявлением. Но главное, чтобы было наличие там земельного этого участка. То есть вы понимаете, если будет стоять дом, естественно, вам там никто уже ничего не выделит при своем большом желании. А детский парк напротив дома, ну он же пустой. А где этот человек работает? Ну да. Да, на самом деле это интересно. А все-таки в чем отличие получения земельного участка бесплатно и покупки земельного участка? Хороший вопрос. Да. Смотрите, ну на сегодняшний день наложен мораторий на то, что гражданин не может обращаться с заявлением в местные органы самоуправления о покупке земельного участка. То бишь только это должна быть инициатива самого сельского поселения там, или иного органа, который То обладает есть правом. они сами должны дать объявление о Да, продаже? совершенно верно. Да. Ну, объявление, можно так сказать, да, есть определенный сайт, на котором выкладывается это лот продажи этого земельного участка по... Ну, перед тем, опять же, должна пройти определенная стадия. То бишь, это муниципальный орган должен выделить этот земельный участок, а также подготовить кадастровую документацию, зарегистрировать право собственности на этот земельный участок, провести оценку этого земельного участка, и после чего он может его выставлять как потенциальный лот на продажу этого земельного участка. То есть определенная процедура должна пройти, да. То есть, ну, реально, да, это реально, но по Крыму я еще не замечал нигде. Именно продажи под строительство жилого дома. Ага, хорошо. Тогда продолжаем эту же тему. Вот такой вопрос. Если вот такая ситуация, возможно ли она вообще, то, что человек получает земельный участок бесплатно, а потом его сразу продает? Или есть, например, со стороны государства какие-то правила владения земельным? Обязательно будут правила, будут указаны сроки, также разработки, вернее, документация будет готова, ему будут указаны сроки строительства жилого дома. То есть, безусловно, продажа никак не получится однозначно сразу, потому что будут определенные рамки, условия ставятся гражданам под строительство, чтобы не было такого, что будет производиться продажа этих земельных участков. То есть, если человек реально нуждается, он будет строиться. То бишь, однозначно будут при выделении земельного участка указываться пункты в постановлении, где будет обязать, допустим, ну, к примеру, в течение 3 лет произвести строительство жилого дома. Причем потом еще проинформировать администрацию местного органа. А где в Крыму самая дорогая земля? Везде. Интересно. Ну, смотрите, есть постановление 450, также Совета министров Республики Крым, о нормативной стоимости земельных участков. Там буквально по всем поселкам, селам, районам расписана стоимость, нормативная стоимость земельного участка. Это не рыночная стоимость, это минимум, да. Это то, что она реально будет минимум стоить. Вот там можно это посмотреть, да, там расценки есть. Но опять же, я же говорю, если вы, допустим, рассматриваете как вопрос при покупке, то, ну, как бы им можно сильно не пользоваться. Почему? Потому что в основном эта нормативная стоимость земельного участка рассчитывается для дальнейшего взыскания арендной платы, взыскания налога с граждан, да, которые там проживают на этих землях. Допустим, налог, это, вы понимаете, да, налог на землю, это те, кто граждане обладают правом собственности на земельный участок, они платят налог. А кто взял в аренду, он платит, естественно, арендную плату. То есть это вот именно рассчитывается для таких граждан. То есть для продажи будет заказываться независимая оценка рыночная. Вот. Андрей, скажите, вот сельская местность, там у всех людей дом и огород. Да. Вот при Украине огород не оформляли, а дом только оформляли. А в Российской Федерации требуют оформить и огород, и дом. И почему? Смотрите, ну, на этот вопрос можно, допустим, как я смотрю на этот вопрос.
как правило, да, выделялся земельный участок гражданам, ну, допустим, как мы разговаривали с вами, 7 соток, да? 7 Да. соток. То бишь в него входил и строительство жилого дома, и огород. То есть, да, вот в эти 7 соток. То бишь было решение о выделении, то есть вот это он и узаканивал. Вот. Все, что остальное выделялось, это если выделялось по решениям каким-то, тогда это можно узаконить. Допустим, бывало такие моменты, выделялось 17 соток, да, при Украине гражданам. Ого. 17 соток, да. Но было разрешено, допустим, приватизация бесплатная только до 15 соток. То есть 15 соток они приватизировали, а 2 сотки они уже заключили договор на аренду, допустим. То есть вот такого плана. То бишь здесь надо все в зависимости отталкиваться от ваших документов. То есть какие есть документы реально. Если вам было решение, допустим, о выделении там, допустим, 10 соток, и в эти 10 соток входил ваш огород, то вы как бы могли бесплатно. То есть если, ну, могли бы ее приватизировать. То есть все в зависимости от документов. Тут, ну, как бы могло быть, знаете, как-то, что у вас есть документы на дом, а на огород у вас ничего нет. А спорный вопрос с соседями? О, это вообще, это самый такой, ну, на контроле мы держим, то есть сразу реагируем на эти вопросы спорные, да. На сегодняшний день самый спорный вопрос – это межа. То есть межа между соседями. Ну, один сосед говорит, он залез на 20 сантиметров, другой говорит, на 30. Боже ж ты. Или Да. что-то посадил, дерево? Да, безусловно, либо что-то еще там вырвал с огорода, да. Ну, здесь вопрос однозначно решается межеванием земельного участка. То бишь, как правило, у нас граждане делают просто кадастровые паспорта на свои земельные участки, не проводя межевание самого земельного участка. Межевание что это? Расставление координат, то есть точно узнаем именно границы земельного участка. То бишь, когда у нас такие спорные вопросы, мы, безусловно, принимаем одну и вторую сторону, анализируем, советуем провести межевание земельного участка, после чего мы можем определить, на самом деле, нарушены ли права того или иного соседа. То есть бывает такое, знаете, что выясняется, один жалуется, а на самом деле он нарушил его права. То есть он хочет забрать у него полметра, хотя он уже метр у него забрал, понимаете? И они бывают даже не в той ситуации, которой им бы хотелось. Да, Вот, на к самом сожалению, деле да. неудобная ситуация. Неудобно. У нас, кстати, тоже неудобная ситуация немножко. Наш диалог подходит к завершению. И хотелось бы, чтобы вы чего-нибудь хорошего пожелали нашим телезрителям, возможно, по своей сфере деятельности. Ну, хочу пожелать вам, дорогие телезрители, быть счастливым, да? Огромного здоровья, обращайтесь в местные органы самоуправления. Мы всегда рады вас встретить, объяснить, рассказать, подсказать. Лучше прийти пару раз спросить и потом что-то сделать, нежели сделать это не так. Так что приходите, мы рады вас видеть в любое время. Спасибо. И вам спасибо. Спасибо. Урметлі сейірчілер, яйнымыз девам ете, нефбеттегі рубрика нелер ақында олажақ бізда білмейміз, бұл себептен огренмеге керек енді. Огренеміз ве сейретеміз.